расскажет наша одногруппница Марина Мануненко. Меня зовут Магненко Марина, я представляю колледж экономики и социальной работы Аллы имени Мещенкова. И в продолжение предыдущей презентации я хочу рассказать об особенностях на труда и финансовой безопасности приведения бухгалтерского учета на предприятии. Для начала я хотела бы рассказать о происхождении самого понятия бухгалтер. Оно состоит из двух частей. Бух – это книга, и калтер – это держатель. Как и у каждой специальности или профессии, у людей из специальности калтер существуют свои символы. Одним из них считается международный герб людей с бухгалтерской профессии, который состоит из трех фигур. Солнце – бухгалтерский учет освещает хозяйственную деятельность, баланса, который эм, характеризует весы, баланс и равновесие в бухгалтерском учете и кривой Бернули, который подчеркивает, что учет, возникший однажды, будет существовать вечно. И девиза – наука, доверие и независимость. Работа бухгалтера регулируется множеством нормативных актов, кодексов, законов и прочими нормативными документами. Но в части охраны труда основным документом выступает инструкция об охране труда для бухгалтера, которая регулирует действия бухгалтера в той или иной ситуации во время работы, а также по окончанию таковой. На первый взгляд, безопасная профессия на самом деле таит себе множество опасностей и факторов, которые сопровождают эти опасности. В частности, можно выделить следующее – разъездной характер работы, а также выполнение работы, которая связана с перевозкой и хранением документов. Конечно, вы можете сказать, что, что же в этом опасного, что, что здесь такого, но не, сто, не стоит забывать, что бухгалтер – это в первую очередь лицо, которое отвечает за сохранность и достоверность информации. А во время разъездов и перевозки документов мы рискуем утечкой документов. Далее хотелось бы рассмотреть правила безопасности на каждом этапе работы бухгалтера. В первую очередь это необходимо удалить из одежды все колющие, режущие, бьющиеся предметы, булавки, иголки и прочее провести проверку оснащенности рабочего места, исправности всего оборудования и электропроводки на видимые повреждения, а также визуально проверить достаточность освещения и в рабочем помещении и исправность установленных выключателей и розеток. Как было сказано в предыдущем слайде, нужно провести проверку оснащенности рабочего места, но не стоит забывать и об условиях для работы бухгалтера. В первую очередь это предоставление комфортабельного рабочего места, которое оборудован компьютером и прочей техникой, такой как принтеры, сканеры, факсы и то, что сопутствует работе бухгалтера. Также второе – это перерывы. Так как работа бухгалтера связана напрямую с работой с компьютером, это влечет за собой общую физическую усталость и напряжение зрительного нерва, то есть необходимо устраивать перерывы. Далее обеспечение необходимыми канцелярскими приборами, также необходимо поддерживать комфортную температуру и влажность в помещении. Как мы знаем из охраны труда, комфортная температура для жизнедеятельности человека составляет 20-22 градуса по Цельсию, а влажность 60-65. Освещенность и вентиляция помещения, что тоже составляет одну из составляющих условий для работы. На следующем слайде приведены действия, которые бухгалтер не должен совершать на рабочем месте. Всем они, конечно, покажутся немного смешными, но каждый из них таит за собой реальную опасность. Например, первое, что не должен бухгалтер делать, это качаться на стуле. Это влечет за собой ушибы, а в поте до переломов. Прикасаться к огненным электропроводам. Как все мы знаем, при ударе электротоков может настигнуть смерть. Выполнение работы с оборудованием мокрыми руками и размахивание острыми и режущими предметами. Это может повлечь за собой травмирование и других сотрудников. Согласитесь, что никто не может представить себе работника данной сферы без компьютера. И казалось, казалось бы, что здесь такого, но постоянное напряжение на глазной нерв и общая физическая усталость усугубляет здоровье бухгалтера. Для этого, чтобы этого избежать, необходимо проводить каждые два часа 15-минутные перерывы, время которых можно сделать разминку, гимнастику для глаз и прочее. Требования охраны труда для бухгалтера по завершению работы. Необходимо в первую очередь провести уборку своего рабочего места, проверить противопожарное состояние рабочего кабинета, так как от любой искры вся документация может вспыхнуть мгновенно, закрыть все окна и двери, а также выключить свет. На каждом предприятии существует своя финансовая безопасность. Так как э, бухгалтерия хранит в себе множество информации и данных, а также документацию на всех этапах производства, это в первую очередь должны быть пароли на компьютеры, а также компьютеры должны быть э, оснащены антивирусом. Также должен быть сейф, в котором хранились бы ценные бумаги, наличные средства и прочее. Э, конфиденциальность и доступ к информации ограничен, то есть чтобы не произошло утечки информации. Спасибо за внимание и берегите себя вне зависимости от вашей профессии.